Приветствуем! Мы собрались с вами на прямой эфир. Я на него забегаю. Добрый день, уважаемые подписчики! С вами сегодня снова мы вместе. Я Вероника Александровна, врач-остеопат-невролог, руководитель центра Лукреция, и Кристина Сергеевна, заведующая отделением лор-врач. Добрый день. Добрый день. Вы можете писать свои вопросы нам. Мы сегодня решили осветить интересную тему, которую часто поднимают на приеме мои пациенты. Я пригласила в гости к нам Кристину Сергеевну. Тема храп. Что это, почему он возникает, какие его причины, что с этим возможно сделать и какие существуют методы лечения со стороны лор-врача и со стороны остеопата. Кристина Сергеевна, расскажите, пожалуйста, как часто к вам приходят с такой нозологией и, соответственно, какие бывают причины, что вы видите при осмотре, когда разглядываете пациентов пристально, через лупу, можно сказать? Так, ну вообще храп или такое научное название, это ронхопатия, достаточно частое явление. Заглянула в статистику и была удивлена. Внимание, около 30% взрослых людей страдают данным недугом. В гендерном соотношении у нас лидируют мужчины, 24% мужчин храпят. Значит, с чем связано вообще это состояние? Храп связан с расслаблением мускулатуры мягкого неба, языка. В общем-то, при осмотре ничего особенного мы не видим, но это только на первый взгляд. Как правило, пациенты, которые страдают храпом, у них утолщенное мягкое небо, удлиненный небный язычок, только лор-врач может разглядеть такие особенности строения анатомические. Также это люди, которые злоупотребляют алкоголем, и курильщики, заядлые курильщики, а также пациенты, у которых есть хроническое, либо острое, либо обострение хронического процесса воспалительного в пазухах носа, в носу, в рота и гортаноглотке. Вообще храп – это полиэтиологичный процесс, то есть занимается лечением не только лор-врач, но и другие специалисты. Это и неврологи, остеопаты, это и терапевты, эндокринологи, в общем-то, сомнологи. То есть здесь обширное такое поле, есть где развернуться, что пообследовать, что назначить. Как лор-врач я хочу рассказать про методы диагностики и методы лечения, которые мы используем. Во-первых, мы обращаем внимание на острую хроническую патологию околоносовых пазух и носа, поэтому диагностически чаще всего мы используем КТ околоносовых пазух, при необходимости эндоскопическое исследование носоглотки. Это очень важный момент. Ну и, соответственно, обычный такой осмотр объективный, это передняя риноскопия, а также фарингоскопия. Что мы можем увидеть еще особенного? Это искривленная носовая перегородка и увеличенные носовые раковины. Очень важный момент. Ввиду того, что мы увидели, мы принимаем решение, как же все же мы будем пациента нашего лечить. Существуют либо консервативные методы, либо хирургические. К консервативным относится санация очагов острых, то есть мы просто пролечиваем острый воспалительный процесс. Как правило, становится лучше, легче, пациент отмечает улучшение самочувствия, улучшение своего состояния. К хирургическим методам относится уже санация хронических очагов. Чаще всего это тонзиллэктомия, это гайморотомия, септопластика, то есть здесь мы делаем акцент на исправление искривленной носовой перегородки, а также вазотомия. То есть мы подсекаем носовые раковины, улучшаем носовое дыхание пациенту, избавляем его от храпа, и тем самым мы улучшаем качество жизни. Здорово, классно. Ну, по своей практике скажу, что чаще всего приходят даже не сами пациенты, которые жалуются на храп, потому что это дискомфорт, как правило, для близких. Поэтому приходят чаще жены,
Это действительно и так. жалуются на то, что бы можно поделать, чтобы избавить мужа от храпа. К сожалению, каких-то бытовых решений вопросы этого пока не придумали. Единственное, что, да, можно потолкать человека и попросить перевернуться, поменять позу. Все обусловлено анатомией. Я, как врач-остеопат, хочу все-таки обратиться к тому, что все у нас завязано на нервной системе, в том числе регуляции нервных корешков, о том, что если проблематика в шее, да, вот я взяла такой макет позвоночника небольшой, здесь очень наглядно показано, как это выглядит изнутри. Тела позвонков, костная структура, между ними хрящики, нервные корешки. И вот каждый отдел позвоночника отвечает за работу тех или иных органов. В частности, шейного отдела позвоночника отвечает за регуляцию всего, что находится вот здесь, да, в шее, на лице, голове и подходит к рукам. То есть вот эти веточки, которые выглядят как веточки у дерева, да, основной ствол, и разветвляются, идут, регулируют работу мышц, чувствительность. И в том числе это не только поверхностные ощущения, да, на коже и движение самих пальцев там, да, и мышц лица. Это в том числе и регуляция работы мышц гортани, которые тоже, да, участвуют в акте храпа. И, соответственно, если есть проблематика в шейном отделе позвоночника, то тоже это провоцирует храп. Поэтому один из методов диагностики, кроме всех вышеперечисленных, я всегда направляю пациентов посмотреть, что же там с шейным отделом позвоночника. И вот такую тоже я люблю таблицу. Это система соответствия разных органов и регуляция нервных корешков. Вот здесь написано позвоночник и болезни, да. Если есть проблематика в шейном отделе, вот как раз, да, например, между пятым шейным позвонком и четвертым, то как раз страдают органы лор, да, горловые связки. Возникает иногда непонятные, пациент описывает там ком в горле, боль в горле, тонзиллиты, ларингиты, которые не лечатся как будто бы, но почему-то, когда мы шею начинаем расправлять, сразу вылечивается в том числе, да. Ну, то есть не всегда то, что кажется, оно является тем, как это кажется. Иногда вот такой комплексный подход, он позволяет с точностью провести диагностику и, соответственно, назначить компетентное лечение. Если вам интересно, посмотрите, это зона проекции регуляции нервной системы согласно отделам позвоночника. Очень интересно поисследовать, потому что в моей практике остеопата часто бывает, что даже, например, угри на лице, которые не лечатся ни косметологом, ни гастроэнтерологом, бывает причина зажим в шее. Ну, банально, но так и бывает. Поэтому нужно находить причину и ликвидировать. Все средства хороши, главное решение вопроса. Что я вижу практически, да, тоже, когда приходят ко мне на прием при осмотре, я тоже люблю раздевать пациентов и заглядывать везде, да, во все места, раздеваю до трусиков и провожу осмотр, симметрию осанки обязательно, да, заглядываю в рот, потому что противопоказания иногда бывают какие-то острые состояния, которых иногда вы любите умолчать. Я все увижу. Вот. Поэтому при осмотре, если мы не видим каких-то острых воспалительных состояний, явно видно, да, там, допустим, при ожирении или при слабости мышц ротоглотки небо провисает. Поэтому, опять же, тема вокала моя любимая, она тут актуальна. Любую мышцу можно натренировать. И поэтому, если вы исключили, да, какие-то анатомические структурные нарушения, там нет у вас грыжи в позвоночнике, нету каких-то изменений в тканях лор-органов после визита к лор-врачу, да, вы понимаете, что как бы постройнели уже, да, лишний вес ушел, а храп остался. Нужно, значит, начинать развивать голосовые связки в том числе.
Правда ведь? Точно. Так, это все взаимосвязано. Вот. И, конечно же, посещать остеопата. Поэтому пробуйте, исследуйте, и будет вам счастье. Я сейчас подбегу, посмотрю, нет ли у нас вопросов, комментариев. Вот. А Кристина Сергеевна тоже немножечко сейчас расскажет из практики, как у нее что интересного было из случаев. И какой процент вот лечения, да, консервативно, хирургически. Если человек, допустим, постранил, чаще храп проходит, или там, если он мышцы накачал, чаще храп проходит, если это не искривленная перегородка, или вот тоже, да, миф или реальность, положение тела во время сна как-то влияет на звук, который издает человек? Конечно, влияет. Но в первую очередь здесь обязательно нужно разобраться со всеми хроническими моментами. Если все же это искривленная носовая перегородка, вероятнее всего, и она затрудняет носовое дыхание, вероятнее всего придется все-таки использовать хирургический метод. Вот. Ну, где-то, наверное, 50 на 50. С кем-то мы справляемся консервативно, с кем-то хирургическим путем, но в любом случае то и другое дает свой результат. Вот как раз одна из наших слушательниц, она написала, что у нее искривление носовой перегородки. Что можно рекомендовать в таких случаях? Я, как остеопат, тоже иногда работаю с костями черепа, в том числе с костями носа. Звучит иногда как фантастика, но объективно на рентгене иногда угол меняется. Но полностью убрать искривление носовой перегородки ни один остеопат не сможет, к сожалению. Это только хирургическая коррекция. Правда ведь? Мы не всем пациентам рекомендуем хирургию. То есть при искривленной носовой перегородке на что мы обращаем внимание? В первую очередь это на качество носового дыхания пациента. Бывают такие ситуации, когда, да, действительно искривленная носовая перегородка, есть гребень, либо шип в костном, либо в хрящевом отделах. И это действительно затрудняет носовое дыхание. Пациент говорит, дышу плохо всю жизнь, там одна ноздря, либо две, либо это часто бывает попеременно, да, в сочетании с вазомоторным ринитом. Здесь уже мы ничего не можем сделать. То есть использование местно-гормональных спреев часто при вазомоторном рините назначают, к примеру, там Нозанекс, Нозефрин, Авамис. Это все симптоматически. Уберет отечность носовых раковин, но гребень и шип никуда не денутся. То есть это полноценное хирургическое лечение, септопластика. Да, я сейчас говорю о конкретно медицинских показаниях. То есть здесь убираются искривленные отделы носовой перегородки, и мы восстанавливаем носовое дыхание. Форма носа никаким образом не меняется. То есть косметически ничего не меняется. Вот так. Бывают ситуации, когда даже при значительном искривлении, при осмотре я вижу, что искривленный отдел не сильно влияет на качество носового дыхания. Да и пациент говорит, что меня устраивает, мне хорошо и так, мне дышится прекрасно, я не храплю, у меня все там замечательно и хорошо. Конечно, мы пациента тогда не отправляем на оперативное лечение. Но вообще так, если по секрету, могу сказать, что 90% пациентов приходят с искривленной носовой перегородкой. Даже если она идеально ровная, и мы увидели там на КТ, что все прекрасно, у этих 10% я спрашиваю, где сделали нос. Потому что не бывает идеально ровно, вот прям как струны, но это, не знаю, такие единичные случаи. Поэтому работаем с тем, что есть. В любом случае варианты всегда найдутся. Здесь важна качественная диагностика. То есть мы сначала должны определить, нужно оперировать или нет, а дальше уже все по факту. Ну, можно резюмировать, соответственно, если у вас храп, какие нужно провести обследования и какие первые действия, если вы там по ряду причин стесняетесь идти к врачу или не имеете на то возможность. Нужно все равно исключать анатомические особенности. Поэтому мы берем МРТ, да, МРТ шейного отдела позвоночника, мы делаем КТ, да, около носовых пазух всех, да. Мы делаем, соответственно, из тех методов без похода к врачу
какие-то биохимические исследования, чтобы исключить ожирение, да, смотрим индекс массы тела и, соответственно, по-любому обращаемся к лор-врачу, чтобы посмотреть в зеркалах, потому что только врач может определить специальным методом, как же там все у вас на самом деле. Поэтому не стесняйтесь, если вдруг беспокоит храп, приходите на консультацию, на диагностику, решение есть. Потому что все пациенты, кто этим заморочился, они избавились, да? Конечно, И, соответственно, улучшилось качество сна всей семьи, а то и всего дома. Потому что соседи иногда тоже слышат храп. Действительно, качество не только носового дыхания, качество жизни пациента и окружающих, близких людей, оно улучшается. Да, по секрету скажу еще тоже, да, как врач-невролог, о том, что если искривлена носовая перегородка и есть какие-то хронические процессы, которые мешают полноценно вдыхать воздух, тем самым происходит гипоксия головного мозга, хроническая недостаточность мозгового кровоснабжения. А это, соответственно, приводит к ряду последствий, таких как снижение памяти, внимания, зрения. В организме все взаимосвязано. Поэтому не ждите, когда наступит кризис. Обязательно отслеживайте свое состояние, чувствуйте, ощущайте. А если хотите больше знать о себе и понимать, что с этим делать, конечно же, приходите на профилактические визиты, потому что только интегративный подход, то есть профилактической, да, с точки зрения медицины, пойти и посмотреть, что к чему, он всегда эффективный, потому что вооружен, предупрежден. Желаю вам здоровья и вашим близким, и, конечно же, качественного сна. Если у вас есть вопросы, мы, когда опубликуем это видео, вы можете ниже в комментариях писать, и мы обязательно ответим на них. И также мы всем желающим прикрепим ссылочку на телеграм-канал Кристины Сергеевны, лор-врача, и мой личный канал врача-остеопата-невролога Вероники Александровны. Если нет вопросов, будем заканчивать. Всех благ, были рады с вами побывать. Всего доброго. До свидания. До свидания. Так, завершаем наш прямой эфир.